детства твердили порой, все лучшее ждет впереди, что жизнь тяжела лишь сейчас, сегодня дожди и дожди. Я без оглядки бежал, творил, что попало в пути, вновь ждал, что наступит тот час, где лучше ждет впереди. Бежал и ломал все и всех, за лучшим стремился чужим. Познав, что такой успех, был счастлив в сравнении с другим. И вновь вспоминал те слова, все лучше ждет впереди. Я их как молитву читал и снова ступал по пути. Кружил так бесчисленно лет, твердил лишь себе в голове, что так тяжело лишь сейчас, что лучше ждет впереди. Скитался, боролся, и вот рубеж повстречав на пути, я понял, что счастливо жить, когда шел по этому, на этом пути. Я сел, в тишине очутясь, теперь, оглянувшись назад, увидел, что счастливо жил, ведь путь — полоса из преград. И понял я фразу теперь, что слышал по жизни в пути. Скорее забудь о плохом, все лучшее ждет впереди. Она создавала покой в тот миг, что хотелось кричать. И кажется, этой порой мне силы давала.